Школу семьи в первый раз собрали в прошлом году. Успели обучить молодые пары и крепкие семьи со стажем. Теперь настала очередь многодетных. Такими считают тех, у кого трое и больше. Из четырех тысяч семей области выбрали 50. Главный критерий – желание. То, что волнует, выяснили в ходе опроса. Этому и собираются учить отношению младших со старшими и гармонии отношений. Считают, у этой категории семей времени меньше всего. У нас очень много будет внимания уделяться именно вопросам воспитания детей, именно существованием вот этих разновозрастных категорий, правильного распределения там обязанностей, как поддержку осуществлять, как так, чтобы были, внимание уделялось тем поровну, хотя это, наверное, сложно представить. Тамара приехала в школу из Мелитополя, ожидает узнать что-то новое. Детей трое, сейчас ждут четвертого. Говорит, управляться трудно, помогает одно. Ну да, трудно вообще-то, но мы любим всех наших детей. И я и мой муж, и это, наверное, самое главное. Это помогает нам справляться со всеми трудностями. В моей группе мы будем говорить про любовь, про любовь родителей к детям. К сожалению, не всегда бывает так. Казалось бы, родители любят своего малыша, а он не всегда ощущает эту любовь. Это происходит потому, что родители и дети говорят как бы на разных языках любви. В школе семьи обещают расскажут все о репродукции и социальных льготах. У Тамары, например, уже есть 50% скидка на оплату коммунальных услуг. Ожидают, учеба снимет многие проблемы. Надеются, жизнь станет легче. В будущем собираются заняться студенческими и неполными семьями. Считают, им тоже нужна гармонизация. Как они сюда попали? Как вы сюда попали? Ну-ка, марш отсюда. Марш, быстро! Быстро марш, администрация! Таня! Таня, почему постороннее в кадре? Быстро уходите! Вы слышите, уходите! Ну, вы взрослый человек, ну, уберите детей! Уберите, подождите! Юренька, ты не сердись. Я сейчас разберусь с ними. Кирюша, зачем же Надя... ты всех сюда приволок? И еще маленького Митю с собой. Мам, как вопрос? Не... Отстань от меня твои? с вопросами. Не нужны мне такие цитаты. Надя. Юра, этот... бери давай, маленьких и спускайся отсюда. Я себя, вы сейчас... это все... твои? Твои. Твои? Да. Что, все твои? Угу, все.